Красиво жить никак не запретишь. Да только красота у нас в душе. Да, именно в душе, а не в вещах. Мы это все понять должны уже. Силен не тот, кто победил в борьбе, а тот, кто совладать сумел с собой. Кто так упорно шел к своей мечте, пытаясь управлять своей судьбой. И начал мир огромный изменять и делать всех добрее в один миг. Кто шел, забыв про то, что есть любовь, которая прозрачна, как родник. Но вопреки невзгодам и словам, дела великие во благо совершит. И навсегда в историю войдя, он славу добрую навеки сохранит. Спасибо.